Кримську тему ми продовжимо з Сергієм Куніциним, народним депутатом України, постійним представником президента України в Автономній Республіці Крим. Мене Сергій, доброго ранку, рада вітати вас у студії. Ви тривалий час очолювала Раду міністрів Криму та Севастопольську міську міську адміністрацію. Скажіть, ось тоді ви могли спрогнозувати нинішні події. Ну, знаєте, в середині 90-х, навіть в початку, я тоді був народним депутатом України першого Созива і мером Красноперекопська в Криму. Похожая ситуация была. Тогда тоже Крым э, пытался отсоединиться. У нас был свой президент Мешков, у нас председателем парламента был Цеков из русского единства. А Республиканское движение Крыма, они тогда назывались. И тогда Крым был почти государством. со Свой министр обороны, свой министр внутренних так. дел. То есть все было точно так же. Но не было 30 тысяч солдат. И тогда Россия была еще не настолько сильна. И тогда удалось локализовать этот конфликт. Они между собой переругались. Мешкова отстранили от должности президента и, пошли, и, и проиграли все. Второй звоночек был на Тузле. Я тогда тоже был премьер-министром, и тогда на Тузле тоже прокачивали ситуацию. Помните эту историю? Они пытались как бы тогда высадиться ее там дамбу насыпать так. и так далее. Тогда тоже выстояли украинцы и крымчане выстояли. И что было показательно, что Крым тогда не поддержал попытку этот остров забрать в Российскую Федерацию. То есть были такие попытки, что-то там мешало. В 90-х годах, я так понимаю, Чеченская война помешала России, война на Кавказе, она помешала тогда. Я-то сейчас это понимаю, анализируя ситуацию, откручивая назад, что попытки такие были. Но, конечно же, Отличительная особенность этой ситуации в том, что Россия никогда не вводила войска и автоматчики не, не стояли. Если бы не этот фактор, ничего бы в Крыму не было. Пане Сергей, настрои крымчан всегда были переважно пророссийскими. Где не, не допрацювала до, до, влада, местная и киевская, чтобы уникнуть нынешнего противостояния? Я я, выгадаю, ну, ну, знаете, я категорически не соглашусь с тем, кто, когда говорят, что Украина 23 года не помогала Крыму. Это неправда. В 1998 году, когда я стал премьер-министром, Леонид Данилович Кучма, Построил газопровод Джанкой Феодосия Керч длительностью 270 километров, 800 тысяч крымчан получили природный газ в бедной Украине. Это каждый третий получил природный газ. Он тогда стоил газопровод 110 миллионов долларов. По тем временам сумасшедшие деньги. Так. Надо отдать объективности, что именно в правлении Кучмы он вел очень гибкую политику и с Россией, и с Европой, и по отношению к Крыма. Удалось тогда усмирить ситуацию с крымскими татарами. Из Межлиса он сделал Совет представителей крымско тарского народа. Мы сейчас пожинаем плоды правления Ющенко и Януковича. Потому что Ющенко в свое время легкомысленно относился к Крыму, хотя Севастополю, где я был губернатором, тогда реально они Сиханоровым помогли, программу развития города на 25 лет приняли. Мы тогда за 4 года 4 миллиарда гривен в Севастополь вложили. Дорог очень много сделали, Банковскую академию открыли, исторический центр реконструировали, даже были подписаны указы о создании Севастополя свободной экономической зоны. Но, скажем, в татарском вопросе Виктор Андреевич не глубоко к нему подходил, он даже своих сторонников с меджлиза за 4 года один раз собрал. А то, что потом сделал, конечно, Янукович, да, то есть, ведь кто в Крыму правил эти все годы? Там, по сути дела, даже при оранжевых партиях регионов, она там уже лет 12 правит. Так. Поэтому, когда говорят о том, что это какие-то бандеровцы сделали, это неправда. Там все годы, начиная с 1000, там, 2000 года, 2001-2002, партия регионов безраздельно правит Крымом. И последние годы уничтожалась украинская армия, и в последние годы депрессировал Крым и Севастополь. И именно последствия вот этого правления Макеевско-Донецкой публики в Крыму мы сейчас пожинаем и в Украине в том числе. Поэтому неправильно говорить, что Украина не уделяла, Украина отрывала от себя, насколько могла, всегда, и выделяла деньги на возвращение депортированных народов, армян, болгар, греков, немцам, крымских татар строила газопроводы. Как могла она помогала. Но мы сегодня можем, очевидно, констатировать, что все то, что делала вот эта клика Януковича, оно привело в конечном итоге вот, к разрушению всего того, что было на работе. Пане скажите, а каким чином до керівництва Крыма потрапили нынешние его правители Константинов и Аксенов, адже они раньше не мали какой значной поддержки крымчан? Ну, вы знаете, что э, в 2010 году, когда Янукович стал президентом, там решалось все так. Он говорил, ты, Константинов, спикер, ты, Джарты, премьер, а Джарты говорил, ты глава района, а ты там мэр города. И потом Джарты, когда умер, Могилева прислали. Он продолжит ту же политику. И они же правили Крымом. То есть Константинов, он же последние годы, уже там 4 года, он спикер парламента. Ну, а Аксенов, что Аксенов, мелкий предприниматель, с известным прошлым человек. Его знают все в Крыму в определенных кругах. Поэтому он подмял под себя Лидеров бессменных русского единства Цекова и Радивилова, потому что оказался сильнее, харизматичней, жестче. И Россия на него сделала ставку. Понятно, что у него никакого управленческого опыта нет, что он даже сельсоветом в своей так. жизни не руководил. Но им нужен был такой агрессивный человек. Вот они сделали ставку на него. И вот эта пара появилась таким образом. А как, на вашу думку, теперь будувати Киеву в отношении с Крымом? Может, на часе принятия закону про оккупированные территории, как вы Вы знаете, если мы примем закон об оккупированных территориях, мы признаем свою слабость. Так. И мы, по сути дела, я думаю, что, скорее всего, нужно идти по другой схеме. По Сейчас нужно в экономическом смысле доказать всему украинскому сообществу, Несостоятельность экономическую Крыма и Севастополя, это депрессивные регионы. Даже я сегодня прочитал, что российский министр э, Минрегион Буда э, заявил о том, что 2-3 года уйдет на интеграцию Крыма в Россию. И он подчеркнул, что инфраструктура Крыма крайне слабая, и что даже Украина почти 50% бюджета датировала Крыма и Севастополь. Это правда. И сейчас надо показать несостоятельность экономическую. И перейти на отношения с Крымом на мировые цены. Мы продавали до сегодняшнего дня электроэнергию, газ и воду по внутриукраинским ценам. Коль они посылают Украину и коль они так себя ведут, надо перейти во взаимоотношениях на мировые цены. Это в несколько раз дороже. И посмотреть, как это отразится на экономической составляющей. Раз с нами таким образом говорят, нужно судиться в международных судах. Ни в коем случае нельзя опускать руки. Нужно принять закон о э, депортированных народах. А, и geez. в том числе, э, я знаю, что есть проекты законов о создании крымско-татарской национальной автономии, то есть о праве на самоопределение коренного народа Крыма. То есть отвечать адекватными правовыми действиями. А выходит, что таким чином мы вызнаем легитимность референдума и приедания Крыма до России? Нет, а я же не сказал, что мы Я сказал, что надо в международных судах судиться. Почему? Как можно признавать? У них даже ума не хватило вот я могу сказать статистику, да, 15% крымские татары в Крыму, 25% этнические украинцы. Но много ли найдется этнических украинцев, которые проголосуют за то, чтобы уйти в другую страну? Конечно нет. Вот 15 и 25 это уже 40%. И когда мне говорят о том, что явка была там 85%, они хотя бы посчитали, там, как-то, да, там процентов 70 показали, пусть там найдутся среди одних и других. Люди, которые там хотят в Россию. Но это и, и процентов 70 бы проголосовало там за... Но нужно было доказать, знаете, челобитной своей, да, показать о том, что у нас почти весь Крым пришел, и почти весь Крым проголосовал, пришедший там 100% за референдум. Я видел трансляцию из одного из районов компактного проживания, где живут подавляющее большинство, 90% крымских татар в Каменке. Это Симферополь окраина. Там 1600 избирателей. Так вот из 1600 избирателей пришло 160, 10 процентов. Да. И это в основном э, русские, а татары вообще не пошли. Так они хотя бы, когда результаты референдума не набрасывали бюллетени туда ворные, они хотя бы чуть-чуть, ну, более-менее это, мир-то весь шокирован, мир-то не такой дурной, чтобы э, понимать, что прямо того, уже весь Крым там побежал в Россию. Пан я просто намагаюсь понять, понятно, что энергетика водопостачание остаются козырем Украины, так? Да, что вы говорите, что мы будем продавать за, за световыми за іншими, выходит, что уже на наша территория, выходит, мы признаем? Нет, нет, почему не наша территория? А а, наша, інші... Крым наша территория. Но на нашей территории сегодня марионетки, которые ведут себя таким образом, надо показать несостоятельность э, этого режима, который э, вводит в заблуждение и, и людей, которые там живут, и международное сообщество. Можно? Там наши граждане, Украины. Ну, наш, прав... ну, наш, наш, да, безусловно.